Тем временем в республику приезжают беженцы из Украины. ФМС Коми напоминает, иностранцам необходимо в течение 7 дней обратиться в миграционную службу и указать реальную причину пребывания в России в связи с военными действиями в родной стране. Самый короткий путь легализоваться – попросить о временном убежище. Тем более, что с 1 августа по новому порядку получить такой статус можно за 3 дня. Он дает право на бесплатное медицинское освидетельствование и проживание в пунктах временного размещения беженцев. О том, как обустраиваются в Сыктывкаре бежавшие от войны украинцы, расскажет Ольга Коняева. Двушку в центре столицы эта семья с Украины сняла совсем недавно. Хозяин, узнав о бедственной ситуации, снизил цену на аренду. В небольшой квартире собрались сразу 3 поколения – 7 человек. Старшая в семействе Надежда Гуменюк. В Сыктывкаре живет ее двоюродная тетя, которая и позвала племянницу, ее детей и внуков. Очень переживаем за мужа. Остался муж. Буквально сегодня утром звонила. 5 домов ночью бомбили, и 5 домов сгорело. Вот люди остались без крова. Надежда Аркадьевна – уроженка России, уже на пенсии, поэтому для себя оформляет разрешение на временное проживание. Остальные запросили статус временного убежища. Уже прошли бесплатное медицинское освидетельствование. Пока ждут ответа, ищут любую возможность подзаработать, чтобы заплатить за жилье. Бытовые условия тоже нормальные, учитывая, что приехали оттуда, где все бомбят, и здесь у нас мирное небо над головой. Как бы пока все вместе, большой дружной семьей, общими силами, что можем, снимаем. Ну, думаю, что все будет хорошо. Главное, что мы спим спокойно, что у нас никто не бомбит, не стреляет. Все остальное на этом фоне, кажется, не важно. То ли этим людям повезло, то ли сами они оптимисты по жизни, но жалоб от них не слышно. Только слова благодарности всем, кто помог с вещами и продуктами, директору школы, которая с улыбкой согласилась принять девочку на обучение, докторам, сделавшим прививки маленькому Артемке. Всем членам семьи понравилось жить в России. Нацелены, да, на гражданство. Жить здесь, потому что там война идет, там будущего я для своего ребенка не вижу вообще никакого. То есть экономический кризис, ни работы, ничего нет. То есть в последнее время я перебивался, искал везде где-нибудь подработать, чтобы просто купить питание и заплатить за квартиру. Под свое крыло беженцев с Донбасса взял Центр помощи семье и детям в Сыктывкаре. Таких семей на их контроле уже 5. У нас 7 отделений по городу, которые принимают гуманитарную помощь. Значит, 2 отделения у нас в Орбите, на Малышево и на Тентюковской. На Морозово у нас 156 отделения, Пушкина 80, на Ручейной 17. И у нас руководство находится на Чернова 3, куда также можно приносить какую-то посильную помощь. В Центр помощи семье и детям неравнодушные жители несут теплые вещи, обувь, продукты. Сюда обращаются даже работодатели с предложением трудоустроить именно беженцев. Впрочем, помощь с работой вынужденным переселенцам могут оказать и в Центре занятости. В Республике Коми почти 19 тысяч вакансий, из которых 750 с предоставлением жилья. Главное для беженцев – оформить нужный статус. Ольга Коняева, Дмитрий Ведерников, телеканал Юрган.